S26 Ultra, новый телефон, телефону меньше месяца, немножко подтопили, а потом по совету из интернета решили помыть его водой. Не надо так делать. Запомните, не надо мыть телефон под краном, даже если какой-то дурак в интернете написал, что так надо делать. Меньше месяца ему, телефон новенький. Первым делом мы его полностью разбираем и сушим. Так, у нас все просохло. Ну что ж, сейчас будем подсобирать и проверять уже внимательно под микроскопом, что у нас повреждено, а что стало в целом. Так, посмотрим, что у нас там происходит. Сгнил коннектор батареи, но никаких серьезных повреждений, прям чтобы сгнило совсем, нет. Очень повезло. Ура! Картинка есть. Сейчас будем запускаться и проверять. Обязательно убираем налет с окошек камеры после попадания жидкости.